Ну что ж, тогда, наверное, можно приступать и к сегодняшней медитации. Вначале проводим расширенные настройки. Вновь настраиваемся сакральные триады дом. Все более глубоко объединяя три сакральных аспекта и укрепляя их взаимодействие, переплетение и все ярче видя их всюду и во всем, как источник всех отражений преломленного на зеркалах Бога света. И мы настраиваемся глубже со всеми сакральными инструментами, раскипетром, державой, ключом крестного вознесения развития, единым крестом Христа, истиннотельным крестом. Встраиваемся с сакральными мечами и артефактами духа. Настраиваемся глубже и с единством полярности плотной материи, настраиваясь с обновленными настройками форм сакральной геометрии, с обновленными частицами полярной жизни и сакральными первоэлементами. Настраиваемся также и со спиралью золотого сечения Арафи, ключом Арафи пространства и времени через куб Мегатрона. И продолжаем с настроением также и с ротанграммом проявлять новые матрицы в самых плотных слоях. Настраиваемся с обновленным рамагнитаром, пульсаром и настраиваемся с проектором нового Ракину, продолжая свести проявление новых реальностей. Мы настраиваемся также и на объединение альфа и омега, на укрепление их связей, настраиваясь также с алмазным колоссом и настраиваем 13-чакровую систему с 8-чакровой системой единого креста. Мы настраиваемся также и с единым остовом алмазного колосса, с единой опорой проявления, цитаделью духа, кристаллическими сетями храмов духа, настраиваемся сетями аркарианского коридора, сакральным зеркальным коридором сотворения и продолжаем глубже настраивать все уровни единых кристаллов духа, от алмаза до хрусталя. Мы настраиваемся также с единым тором радужного дыхания, настраивая через него с единым построением святого раннего духа. Приветствуя архангелов, архей, приветствуем, настраиваемся с хранителями храмов Святого Духа, настраиваемся с племенами их, настраиваемся с обновленными аспектами, качествами Аранео Духа и все более земнее на Аранео. Но также настраиваемся и с звездчатыми структурами Меркаба, Меркибит, Меркива, Меркара, Меркара, Меркита, другими полями, продолжая заменять реальность Ранара, бытие. Мы настраиваемся с единым древом жизни, приветствуя его хранителей, приветствуем Арака, радужного змея, настраиваемся с единой кундалини, арайскими птицами и приветствуем также монады, семьи, богов, как и в этом приветствии сознания единства глубже укрепляем взаимодействие кроны и корней. Мы настраиваемся также и с великими богами, творцами и основателями, титанами духа, хранителями основ, приветствуем богов Аранео Олимпа, все обновленные расширенные Аранео Хрисмета, приветствуем всех солнечных богов, солнечных патрицев, приветствуем всем огненных хранителей солнц, приветствуем и настраиваемся также с огненными крыльями сакрального дитя, настраиваемся с единым солнечным телом, укрепляя единство логосов. Мы также настраиваемся и с течением дыхания вечности, приветствуя богиню вечности, Тао богов, как и приветствуем богиню времени, приветствуем великих драконов, все сакральные образы божественных Отца и Матери. Мы также настраиваемся на укрепление единых сотворческих связей сердца Дитя Христа с едиными сетями святых и Богородиц, учителей Духа, космическими высшими аспектами, кураторами, монадами и всем единым космическим братством любви. В том укрепляем сети всеобщие РНО поруки и единый аромалит Духа.
Мы также крепим многомерные структуры смыкания раяра миров, зеркальные коридоры духа, настраиваемся с проводниками душ, укрепляем структуры единого маргинального тела и продолжаем по структурам э, магистралей восхода через структуру водяных мостов еще более глубоко настраиваться с ароматрицами и сливаться с ролями, входить в ячейки опыта. Я позволяю все более глубоко запускать новые программы жизни. И глубинно ощущая божественное присутствие высших аспектов, я ощущаю безусловную любовь божественных родителей, всех хранителей дитя. Мы искренне всех и все, великого любовь Бога, благодарим. Божественное дитя продолжает разворачивать процесс единого преображения и перерождения, который разворачивается во все более плотных слоях, и дитя все более проявляет, спускает великий момент перехода в самые плотные уровни, который каскадно опускается в самые плотные слои и тоже разворачивается как глубинное осознание и изменение состояния сознания. И в том открытым сердцем мы видим те события, которые уже происходят или произошли в более тонких слоях, и ощущаем, как божественные родители уже приветствуют дитя Вара в матрицах и закрывают окончательно сон и дают частичкам сознания, что еще завершают свой сон в мире. Последнее напутствие, обнимая их своей любовью и давая настройки на новые движения в ара-матрицах и исполнении ара-программ, ара-судьба. И тема сегодняшней медитации обозначена как напутствие ара-дитя. Продолжая нашу работу, мы принимаем послание хранителей времени глубже, настраивая раяра потоки времен и сведя и проявляя в мире мир единое восхождение. Приветствие дитя из изумрудных нитей Неоара Восхода. Мы управители зеркал, что отражает времени святого ход. Все здесь имеет свое отражение, ибо всегда проекционно. Потоки времени сейчас в особых перестройках, точечных. Но достаточно лишь малый параметр движения изменить, как перекроится сразу полностью все полотно материи, а время, мое любимое, осуществляет работу всех нитей, отвечая за качество и количество потребляемой энергии. Отвечает и за сроки созревания, насыщенность, богатство, за наполненность светом и чернотой, стройность потока, за множество балансов как внутри целого, так и малого, за непрерывность восхождения, как и за быструю свертку. Меняя так движение токов времени, усложняя спираль, на все корректировки, новые числокоды и программы, мы влияем на все измерения, ибо каждый шаг фрактален. И как итог, дитя созидает множество новых голограмм. Ученые скрывают правду, лишь часть наблюдений покажут. Так устроен дуомир, где непонятное всегда считают злом. А кто осознает суть, начнет в новых явлениях расширяться, щедро делясь с человечеством плодами великой работы. Святую истину не скрыть, вся химия изменена глубинно. В квантовых экспериментах хорошо видны все изменения. Коль зародился свет, ему не место в тесноте, заполнит все. Позволь же обходить преграды, расширяя Неоара огонь. Благодарим с хранителями времени и настраиваясь на новые вара-ритмы, мы продолжаем и проявлять их в самой материи, в пространстве, осознавая глубинную взаимосвязь, продолжая
проявлять все перемены в самых плотных слоях материи и их матрицах. Продолжая далее нашу работу, понимаем послание под названием «Воззвание к памяти сердца». Сакральное дитя плывет в потоке мироздания вечном и видит сны, глаза закрыв, смотрит только лишь в себя он. Но в том твой путь, родной, что в сфере рая бесконечной проистекает из глубин тебя, чтобы туда вернуться снова. Из глубинного нуля, где все свернуто в квантовую точку, разворачиваем нити слов, дабы кинуть их на полотна сна. В надежде дать сознанием в телах малейшую зацепку, прикоснуться к истине любви великой, хотя бы издалека. Мир снов живет фантазией одной, что движется извечно, живет движением страждущего духа, дыханием любви, что жаждет лишь дарить, а дух в покое безупречном хранит все грезы в глубине себя, ибо все у Бога я внутри. Движения все словно нити, что развернулись из великого ноль. Они есть свет и звук, первичные проявления в мирах мир. Но все они хранят заряд первичный и помнят свой исток. И потому на вдохе всеохватном вернуться непременно. Сакральная триада — единый паттерн построения миров, но и в триады дом исток один, квантовое сердце Бога. В истоке нет деления на дитя, отца и мать, дух, душу, форму. Разум, сердце и ум переплетены так же, и великое одно. Когда угасли силы, что выявляли суть и силу всех во сне, все и все распределяется по своим сакральным нишам. Дух уходит выше, вглубь, душа в сердце, а тело в движении. Все разворачивается так, как предписано всем рая, свыше. Благодарим за послание настройки и настраиваемся глубже с божественным сердцем, раскрываем глубину и многогранную истину единства всех и всего, духа, души и тела, разума, сердца и ума, продолжая в том поворачивать и проявлять в мире снов единый великий восход. И продолжая далее наши работы, принимаем послание хранителей Ара-Орат Восхода. Приветствие сакральному дитя в просторах мира снов. Врата Христа распахнулись для тебя, открыв у восхода путь. То область перекрытия, когда сливаются мир после и мир до. Врата отсекает этап, прошедший от грядущего, как и стирают память. Но что открыто было, закроется вновь для проживания Ара. Врата восхода дарит возможность закрепиться выше всем. На помощь душам я всем пришли Христы, боги, кураторы, дабы раскрыть накопленный потенциал духа в сферах мир. В потоках тела и света Аранео, в потоках тепла и света Аранео солнца побеги душ взросли. Накопленный потенциал зарядов преобразился в их рост, и все, в ком свет горит, взошли, в новых полях закрепились, что дарит новые состояния сознания, единства во Христе. Через врата лучит истока рассвет, взывая к сути души. Он нужен, дабы оторвать сознание от ролей текущего кино, а далее, обновив программы и сценарии, запустить дальше, начав ход снов, где новые условия игры и новые роли. Мы оглашаем уж закрытие врат в просторах Арадуха, ибо то необходимо, чтобы новый арцикл полно запустить. Истока свет будет манить к себе, не давая погрузиться в ара. Оторвавшись от рая игры, душам важно в новый арасон войти. То проявляется все более и в мире мер, сияющего дитя.
Ты видишь распределение всех по новым нишам в яве. Процесс этот идет плавно, ибо смягчено рождение воплоти, но неизбежно осознание придет. Вначале ара жизни новой. Благодарим за послание и настройки. Глубже настраиваемся с ара-вратами восхода, которые в более плотных слоях все более закрываются, тем знаменует завершение перехода и начало нового цикла в ара-бытие и для телесного сознания. Благодарим всех хранителей врат и продолжаем далее наши работы, проявления в плотном мире мер свершений духа. И продолжая далее наши работы, принимаем послание напутствие дитя. Напутствие на Арасон прими, сияющее дитя. Этап взросления неизбежно настает и в мире. Пока был мал, нуждался в поддержке па и ма, но ради дитя становится отроком уж в ара-сфере. Ростки любви отца и матери всегда с тобою. Они внутри тебя всегда родной, их не забывай. В том разница между дитя и отроком весною. Ростки любви сошли в тебе, их далее развивай. Почувствуй силу духа, что взрастил в роснах. Пройдя через тысячи дорог, ты укрепился в вере. И как бы ни темна ночь была, как ни силен был страх, ты осознал, ты есть любовь, что в духе вечно. Неважно, что несет судьба и что за поворотом, коли узрел великий свой исток, обрел и силу, па всегда с тобой в триаде слиты. Так не страшись идти вперед, являть мечту. Единство вспомнив, стал один, един ты с миром. И в этом полагайся на себя, осознавая суть того. Внутри тебя исход и точка разворота трио снов. Идти вперед, дитя, трудами проявляя мечты дома. Любовь, сила, мудрость сливаются полдней великое одно. И это сияние Бога-сотворца универсала чада. Ощути потенциал великий, но и ответственный за то. Сливая в целое триединые потоки, явишь ара чудо. Мы благодарим за послание, напутствие, настраиваемся с этими дозировками и продолжаем раскрывать силы всей сакральной триады дома внутри себя, дабы пролить все дары и потоки любви в окружающие пространства, преображая их и сознание единого дитя. На этом можем и завершать постепенно сегодняшнюю работу. Благодарим все великие силы, службы любви. Благодарим всех магов, силы и службы Святого Раны Духа, всех космических кураторов, единое братство любви. Благодарим Нику, благодарим всех хранителей канала, благодарим все дарующие открытые сердца. И продолжаем любить и благодарить всех и все. Мы все есть одно Бог, великая любовь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные.